Знаете ли вы, что в пустых деревнях колокольни звонят каждое воскресенье на рассвете? Но колокола не издают звука, только невидимые волны, что тянут людей за километры, словно лунатиков. Призрачные прихожане собираются в разрушенных церквях, сидят на гнилых скамьях, беззвучно шепчут молитвы в унисон. Часы спустя они просыпаются, не помнят, как шли сюда, не знают, почему их одежда пахнет древним ладаном. Что-то старое живет в этих стенах, что-то голодное, и каждое воскресенье оно зовет снова.